Добрый вечер. Вы еврей из Израиля? Я еврей из Израиля, да. Поддерживаете Украина? Само собой, да. Почему? Ну, потому что Украина борется с агрессором, э, с тем же самым, с которым и мы, практически, то есть так что, в принципе, а что, у нас схожие Украина хочет в Европу, да, в Евросоюз хочет? Украина, ну, наверное, да, хочет быть с Европой, конечно. А почему нет? Вы знаете, я в чат рулетки захожу, и там одни эти, как его, вот, долбоебы. То факи показывают, то матерятся, то дети сидят с родителями, маты гнут, то пьяные, блядь, я не пойму, какая Европа? О чем вы говорите? Ты про что сейчас? Про граждан Украины. Ну я не очень понял связь вот между Европой и вот тем, что ты мне рассказал. Как Нет. это быдло может пойти, как в Евросоюз, как оно может пойти? Ну, во-первых, может быть тебе там попадалось быдло, еще неизвестно откуда. Может быть оно и попадалось. А ты что думаешь, в Европе не хватает быдла? Это же не определение вообще. Везде есть ну, в любой а стране и мира, и мира есть какой-то процент людей, которых можно назвать грубо говоря так быдлом, но быдлом в плане э, их э, социальных навыков там и тому подобное, но это не определяет всю страну в целом. Смотрите, я встречал в Грузии ребят с Украины, ну мажоров, которые живут <coughs> в Белисе, на момент, когда там идет война у них идет, они живут там и хорошо живут. Я спрашиваю у ребят, говорю, а почему вы там не на, ну, не на войне не, служ, не, не служите отечеству? Они говорят, а нахуй нам надо? И что? Украинцы-то говорят. Я понял, украинцы. украинцы говорят. Да, ты встретил два человека, три, не знаю, которые тебе там что-то сказали. Знаешь, сколько их там в Батуми? Да сколько миллион. их там? Ну, миллион. Ну смотри, вот видишь, ты просто огульно, во-первых, ты, конечно же, врешь, там миллиона даже близко остальные, нет. Остальные в Европе все. Да, да, остальные в Европе, конечно. Смотри, э, во-первых, это твои голословные утверждения, которые не подкрепляются абсолютно чем. В-третьих, даже если ты встретил пару таких человек, которые тебе там что-то такое сказали, опять же, это не общее, не общее, не, скажем так, э, абсолютно не, не говорит обо всех украинцах, вообще никак. Поэтому ты просто, я не понимаю, для чего ты это делаешь. Какая, и опять же, какая связь с тем, что государство стремится к, к, к тем, с кем лучше будет экономика, с кем лучше будет прогресс и все остальное. Если люди Но хотят улучшать свою страну, что в этом плохого? Я, я так и не понял никак. Ну какая экономика в Украине? Какая? Они всю жизнь ездили в Россию зарабатывать деньги, или в Польшу, или в Венгрию. У них там нет экономики абсолютно. А, тоже. то есть в Украине не было ни производства, ничего в Украине нет. Ничего не было. Ничего, ничего нет. не Только было. вы, вы почему-то все получали из Украины. У вас э, Например, самолеты и ракеты летали на украинских двигателях, металлопрокат шел из Украины, сельское хозяйство, зерно и тому подобное шло из Украины. А в так России. ничего в Украине, конечно же, нет больше. В Россию зерно шло из Украины. Естественно. Советский Союз, Советский Союз вообще на 30 с чем-то процентов снабжался полностью Украиной, а только и, причем российская доля там была наименьше меньше украинской. При том, что Украина по территории, конечно, меньше России и, и тем более всего Советского Союза вместе взятого. При этом большая доля в экономике была украинская в доля Советского Союза. Ну смотрите, вот э, сейчас на данный момент, да, идет торговля из э, России везут металлолом, металлолом баржами, огромными баржами везут в Одессу, из Одессы перевозят, переклеивают наклейки и везут дальше. Из какой России в какую Одессу везут? Что ты несешь? Из какой России в какую Одессу везут? Что ты? Слушай, не Послушайте. надо тут только нести. Вы же, вы не знаете? Вы откуда знаете? Вы что, у вас источники какие-то есть? А как из России в Одессу везут металлолом? Объясни мне, я не знаю да, Расскажи мне. Я же говорю, баржами, баржами. Откуда из России везут баржами в, море. в Одессу? В море, море, в море везут. В море. Откуда? Знаешь, Откуда? Из Ростова, из Таганрога. Из Ростова выходит баржа и заходит в порт Одессы. Конечно. Слушайте, Слушайте, ты можешь какие-то байки придумывать, ну, как-то более такие, ну, как-то правдоподобные, чтобы они были? Потому что, ну, ты же такую чушь откровенную несешь, слушай, как ты, э, какой вы вообще, не какой верите. здравомыслящий человек в это может поверить вообще? Вы не верите в это? Что значит верить? Этого быть просто не может. Ты можешь мне это как-то подтвердить, свои слова? А вы можете опровергнуть мои слова? Не. а что я должен каждую чушь опровергать? Она априори не может. не может быть. Если ты хочешь мне доказать это, докажи. Ты, ты же утверждаешь. Все. Это твое утверждение, я ты должен покажешь. его доказывать. Я не должен его я опровергать. Вам не хочу доказать. Я вам не хочу доказать, я просто вам говорю. Я не хочу. Ну так доказать. ты врешь, вот и все. Примите к сведению просто. Ну так ты врешь. Что мне принимать к сведению Вся всякую ложь, которую тут э, постоянно пускай пускай россияне извергают. Пускай хорошо. Пускай я вру. Хорошо. Ну, ты пускай, ты врешь. Хорошо. Смотрите. Ну хорошо, договорились. У нас такой да. диалог будет, да? Ты мне для просто тут будешь я байки какие-то рассказывать я буду. из своей башки. Не вот да. для, для вас, я буду. Не для меня, это, это так и есть. По факту ты врешь. Хорошо. Смотрите, еще такой вопрос. Вот Вы говорите, в Украине все нормально, там люди хотят в Европу, Евросоюз, готовятся к Евросоюзу. Я не сказал, что а в, Украине. в Украине все нормально. Вот, смотрите. Чтобы выехать из Украины сейчас человеку, тому, кто призывного возраста, угу. надо отдать 10 тысяч долларов. Или, 15, или там 10, 15 тысяч долларов. Но, 10 запрещено сейчас э, э, людям призывного возраста выезжать да, из Украины. Да, да, запрещено. Да. Ну, но их вывозят сейчас за деньги. Кто вывозит? А, вы не знаете, да, таких случаев? Нет, случаи, конечно, есть, но ты так рассказываешь, вывозят. Прямо как будто бы там это. Какой-то на, а? на потоке. На потоке. По потоке. Ну хорошо, а ты чего да. за это переживаешь? Я не переживаю абсолютно. Я только рад. Ну все так а, а о чем мы обсуждаем тогда? Обсуждаем э, то, что там идет тот бардак. Что? Там бардак. Бардак. Э, как как вот объясни мне тебя? Ты, кстати, в каком городе живешь? Воронеж. А, о, Воронеже. Да. Э, как вот тебя в Воронеже, сидя, волнует Бардак в Украине? Или где бы там ни было еще. Почему тебя не волнует бардак в Воронеже? Ну, мы же с вами общаемся. Ну, общаемся, да. И у нас бардак. Ну, так вот и заботиться о своем бардаке. Что тебе там бардак в Украине? Что тебя так заботит-то? Ну, в Украине Потому бардак. Сейчас... Пусть они, они да, разберутся со своим бардаком. А зачем вы сидите в Израиле и обсуждаете Украину? Я, я, я тебе сказал, что я Украину обсуждаю. Ну, у вас флаг украинский висит. Так я поддерживаю Украину, но я же не сказал, что я ее обсуждаю. Поддерживаете? Поддерживаю. Сидя в Израиле? Ну, я в Израиле живу, а где же мне еще поддерживать? А Жил бы в другой делаете? стране, поддерживал бы в другой стране. А что вы делаете для того, чтобы поддержать Украину? Что вы, например, делаете? Какой вы сделали какой-то шаг? Или, ну, там, какая поддерж... разница, что я делаю? Я а, тут перед а тобой не, не собираюсь распространяться. Что я делаю? Самое главное, что я внутри себя, я поддерживаю Украину, я солидаризируюсь с украинским народом. Ну вы как думаете, когда это все закончится, все-таки Украина помирится с Россией или нет? Нет, что значит помириться? Конечно нет. Закончится это тогда, когда российские войска выйдут с украинских территорий. Тогда и закончится. И Россия а, перестанет и... вести агрессию против Украины. Тогда закончится. То есть они, они не переобуются, вы думаете, да? Кто не переобуется? Ну, украинцы. А как они могут что значит переобуться? Как они могут переобуться? Про что ты говоришь? Что они? Но... Ты хочешь сказать, что они забудут вам все, что вы там сотворили в Украине? Ну смотрите, сейчас я приведу вам пример. Запорожская область, часть, часть Запорожской области уже перешла на территорию России, под Россию, правильно? Ну, она под оккупацией находится, значит, перешла. Да. Она находится в оккупации, там живут, да. Там живут люди. Ну, естественно, а куда же они денутся? Кому-то удалось оттуда убежать, выехать, получили, а кому-то нет. Они получают паспорта русские. Они У них получают. выбора другого нет, вы их заставляете, конечно. Только они работали, они говорят, ничего не поменялось. Нет, как ничего не поменялось, если паспорта их заставляют брать, потому что иначе они работать не смогут или получать пенсию, жить не смогут просто. А они сами учатся за это паспортами. Естественно, потому что вы создали такие условия, когда они у них не остается другого выбора, и их, вы их заставили принимать эти паспорта, потому что иначе они просто умрут с голоду. И мне за что а будет работать а? и жить. А Крым? И Крым то же самое, и Донбасс то же самое. Везде, где вы залезли, Э, все происходило именно ровно так. Вы создали такие условия, для, э, чтобы люди по-другому не могли там существовать. И все, кто смог, те уехали. У кого-то не было такой возможности уехать. Естественно, какая-то часть э, хотела. Но, кстати говоря, очень многие, которые когда-то хотели и мечтали о русском мире, сейчас там э, плачут крокодильными слезами э, э, после того, что вы там натворили, особенно на Донбассе. Поэтому, знаешь, вот эти вот сказки, рассказы принимают паспорта. Вы их заставляете. Вы создали такие условия, что у них нет другого выбора. А далеко не от желания они это делают. А вы сами иммигрант с Украины или откуда вы? Я не иммигрант, я репатриант. Это большая разница. Я из Украины, да. Из Запорожья, кстати, который ты упоминал. А я из Севердонецка. Знаете город Северодонецка? Да, слышал такой город. Это недалеко от Запорожья тоже. Луганская угу. область. Ну и что? У меня родственники живут в Луганской области, город Красный Луч. Они почему-то называют украинцев нацики. Они говорят, опять нацики обстреливают. Они, они же ваш телевизор смотрят. А как они должны называть после просмотра вашего телевизора? Так же, как и ты. Ты же тоже смотришь ваш телевизор, поэтому несешь вот эту чушь. Естественно, а как они должны еще называть? Но почему-то, когда они были при нациках, так сказать, у них была и вода, и свет, и, и газ, и все остальное, и все, и все условия жизни. А сегодня у них нет ни хера. Вот тебе и разница. Ну, не знаю, у них и асфальт ложат везде, и вода, если газ есть. Все есть. Да, где, где в Донецке, Луганске есть вода? Ну, что ты рассказываешь такое? Как будто бы... Нельзя это проверить в интернете. Это такие же байки, как с металлом из Ростова в Одессу. Ты ну что ты? Ну слушай, ты же такую чушь и Просто набери сейчас: набери сейчас в Гугле, сколько часов в день дают воду. Там, в Луганске или в Донецке. Ну, набери и увидишь, сколько часов в сутки дают. Даже не каждый день есть вода. В Донецке, особенно в Луганске я меньше знаю, как там ситуация обстоит. А в Донецке воды нет. Жалко, у меня нет телефона второго. Я бы сейчас созвонился бы при вас, поговорил бы, какая у них вода. Ты, ты тоже... можешь своему соседу там позвонить. Что ты созвонился? И ты можешь, знаешь, вот эти все рассказы про родственников, бабушек, дедушек это все в пользу, знаешь, вот эти вот таких вот э, хомячков, как ты. Это Агент. же все в одну копилку. В пользу агентов, те, которые проводят поддерживают. Правильно? Вы ну, видели? ты поддерживаешь, да, конечно. Ты же поддерж... Нет, э, ты, же, ты же поддерживаешь, ты же даже не знаешь, что ты поддерживаешь. Тебе просто по телеку сказали, что надо, что там нацисты, ага. что там еще какая-то хрень. Только почему-то вот э, вы все кричали про запрет русского языка в Украине. Только почему-то, как только украинские территории оказались э, под Россией, там запрещают наоборот украинский язык. И нигде на тех территориях, которые сейчас находятся под вашей оккупацией, вы везде запрещаете украинский язык. Как и на своей территории, кстати говоря, тоже. Но в этом вы обвиняли как раз украинцев. При том, что украинцы этого не делали. И на всех территориях, где хотели изучать, например, русский язык, его изучали в школах, на нем говорили абсолютно свободно, и нигде его не запрещали. В отличие от России, где да, запрещается полностью украинский язык. Вот есть разница. Слушайте, но с 2000 э, какого же года? По-моему, шестого 2006 года уже запретили полностью все школы, все учреждения на русском, только на украинском. Все было Даже на украинском. сегодня есть в Украине школы на русском языке. Что запретили Нет. с 2006 Что ты мне... Рассказывают. Они вообще не признают. Украинцы вообще не признают русских. Они, да. Такой нации нет. Поэтому они по-русски разговаривают, да, во многих городах, Запорожье, которое ты упоминал, там спокойно можно на улице услышать э -э -э, речь на русском языке, и никто никого там не не убивает и не насилует и ничего с этим не делает. Не говоря уже о том, что есть школы, где учат русский язык, и сегодня, значит, даже сегодня после вашей агрессии, после всего, что вы сотворили. Чего нету на тех территориях, куда зашли вы. Там украинский язык не учат нигде. Слушайте, с советских времен, я не помню, чтобы в Запорожье разговаривали на украинском в городе. Или Нет, в Угалске, То, что в ты там помнишь с советских Никуда времен, варим, давай еще вспомни с Ленинских. Да, Никуда это э, до того, как Ленин придумал украинский язык, Правильно? конечно, никто не говорил на украинском языке. Ты, естественно, не помнишь, ты вообще, слушай, что с тобой разговаривать, если ты кажд... всю дорогу, что мы с тобой разговариваем, ты в каждом своем слове ты врешь. При том, что это было уже с самого начала понятно, что ты э, и продолжишь врать, я не знаю вообще, есть ли смысл продолжать с тобой беседу. А скажите, пожалуйста, почему Макаревич уехал из России уехал в Израиль? Потому что он против вашей политики, он ненавидит то, что делает ваша власть и ненавидит все ваше государство. И вот таких вот, как ты, между прочим, тоже ненавидит. Он не хочет петь для вот такого дерьма, как ты, и жить рядом с таким же дерьмом. Поэтому и ну, уехал. Его... Как он там живет вообще в Израиле? Отлично он живет, он прекрасно живет, у него тут семья, у него ребенок, у него все хорошо. Ездит по всей, по, по Европе, по всему миру, выступает, пишет музыку, занимается тем, что ему нравится. И в отличие от того, что происходит сейчас у вас. Если бы он остался в России, он бы сейчас ездил по заказанным этим концертам и воспевал бы ваше, ваше вот это вот чучело, которое сидит в Кремле. На фронте был бы сейчас, пел бы на фронте, да, вы имели в виду? Ну, слушай, на фронте они, они особо-то ваши вот эти вот, которые... Э, все Путину жопу вылизывают Они не особо-то спешат там выступать На фронте э, Так сделали, там пару, э, пару раз съездили Отметились, вон как Киркоров Который приехал, э, приехал К этим раненым э, Где там, я не знаю На Донбассе или где И пел им песню украинской э, этой, э, Украинского автора Украинской исполнительницы Во-первых, украл у нее песню Потому что она запретила ему Исполнять его, его, ее песню и он для них, для вот этих, короче, которые там потеряли руки-ноги в Украине, он для них пел песню украинского автора. Вот все, что нужно знать о ваших Z-патриотах э, и воспевающих вашу э, эту власть нацистскую. Ну, я знаю, дети у него живут у Макаревича в России. Ну, у него стын в России, ну и что? Но у него сын взрослый, он сам принимает решение, где ему жить. Причем здесь, а другой ребенок здесь, в Израиле у него, он живет, у него родился ребенок, он живет с женой в Израиле. Что-то я не пойму, почему сын его не поддержал отца? Слушай, у него взрослый сын, он самостоятельно принимает решение, что значит, почему поддержал, не поддержал. Это личное дело каждого, там взрослые люди разберутся, тебе-то точно не надо с этим разбираться. Не твоего ума дело. Понятно, понятно. Ну вот, главное, самое главное, что хотя бы к концу беседы тебе стало все понятно. Все, давай, Врун, иди за своим кораблем, да, российским, давай.